А это куда? Так, ну и на колени, я не могу, Смотри, сначала вот Жабки или давай, белые? вот так ну, жабки, потому что жабки. А я на результат не найден. Как нас так искали? 19, 50, 16, Солнечногорский район. А ты искали, да? Тоже. Или искали, поймали бандитов. Так вот, поймали бандитов. Там, ну они сейчас так напишут. Да? А, бандит напишут. Не, искали, красавчика поймали. Так не выглядит. Хорошо тебе так? Нету ничего. Короче, тогда только не брали. Дальше не знаю. А просто вот нашли там, потом Во-первых, Солнечногорск просто искали, поймали и бандиты просто так нашли тоже время. Посмотрел видео. Держат просто. Собрали, поймали. Пришли. Так вообще. Преступник исчезал. Преступник лег. Преступник голову ударил. Преступник ничего. Полезно ничего. Вот, пожизненно ценное. Чего? Как он сидел? А я хорошо знаю, да, как он сидел. Все хорошо знают. ну сидел же он. Нас куда тут не было. Слышь, я знаю, он сидевший. Я это очень Я хорошо все знаю. да, Очень хорошо знаю, он сидевший. делать хочу, ну это другое. Не, просто говоришь, я говорю, очень хорошо знаю, сидевший. Это я знаю. Это внутри каждого пацана имеет голова там сидеть до конца. Своя история говорит. Не каждому голова. Каждый как там ходит. Я люблю это. Очень. А мужский кровата вместо 25 килограмм слушай? Сейчас сидели, сейчас Это капуста. я капусту творю, что ли? Какая разница, не вот, это хорошо же. Я что, капусту творю, что ли? Да. Чем не торгую? Своей землей нет. Да, пять. Да, пять. Лёг. Вот там, другой загнал. Ой, за нее чистить. Кто я не думаю, что такое? О, бля. Вот кто достал семечки? А? Тебе не могу говорить. Кто достал семечки? Во! Я вчера хотела сказать, семечки. Слушай, ну могла же ты семечки возить, когда нас тут не будет? Я не знаю, Худенькая, какая она худенькая. да, так и выйдет. Все соседи свои. Тебе подарить тебе возьмешь. Мирона лучше яблоко, да? Что, дай мне. Я сижу, По-моему, дай ему от яблока, я да, встаю. кто сяду я? Я знаю, ну яблоко, дай ему. Почему? Ну ты так дай, ты покажу, ты дай. Да, правильно говорить? А здесь быстрее? Да, нас мы Он знает, что я на лбу. да, сама это, да. Если Они не что, это знают. А вот так тут лишь. ну как, я если что там. А вы директор. Если не уже нет, то
Мою тебе. Я возле класса переходил в взрослом мужа. Все взрослые мужа. С кем общался? Мне было 16-17 лет, была отлично. Я всех это Слушай, я поняла, что ты взрослый, и ты взрослый сын. Старше себя, да? Ведешь в детство. очень много так. Я тоже никогда не общалась с родителями. Я не любила, когда родители общался. А я сама открою. А? Потому что у них в голове сиди, я сама открою. Вот. Ты понимаешь такое выражение? Сиди, я Вот. сама открою. Я не понимаю такое выражение? Она не понимает меня. Она, когда я с ней познакомился, она знаешь, что? Я ее когда открыл. А сейчас она кого-то... Давай, ну что, анекдот расскажи лучше. Что здесь Сус говорит? Серег, коровек хочешь или яблоко? Серег, коровек хочешь или яблоко? Ты нас угощала, скажи, пожалуйста. Мальчик мой любимый, такие глазки. Ты вот такой хочешь? Да он такой кислый. Или вот такой хочешь? Кого хочешь? Хотите? А ну что? Давай. Я тебе помою. Не будешь такого? А вот такой? А это хочешь? Не хочешь? Не хочешь милок? Нет. Ну что? Ну как хочешь, а милок? Посмотрим, решение твое. Давайте закодируемся, что нам скидку сделать. Что? Я говорю, давайте закодируемся, Руслан. А, Давай закодируемся вместе, нам скидку большую сделают. Если мы... Что? Ты знаешь, как кодироваться? нет. Нет алкоголя. Стоп алкоголь. Ага. Нам нужно гипнозом нам вот так поделают, и мы пить не будем никто. Да? Пить не будете? Пить ты не будешь. Ну да, нам чем больше народу пойдет кодировать, тем больше скидка будет. Эльвиру возьмем. Алёша! Рома! Как придем, все мы устали. Много денег возьмем бухло. Я много не пью. А мальчик, я много пью. Я много пью. Вчера день 300 был, я много пью. Он что, он да. Это я пью. Я вчера с девочкой выпила бутылку коньяка. Что? Я бутылку коньяка выпила с Ванюшкой вчера. А позавчера она отпустила. Ну ладно. А ты включен? Да. Ты был да. Это самое главное. Я полную продукцию живу. Так не знаю. Мама, там есть. 2 дня на слоях. Расскажи всем, рекламу может делать. Я считаю, что мужчина не должен вести себя, Плохой я люблю. Да? Нет. Виноград слышал? Я надо. Он брат не понимает. Понимает, что ты Он все хорошо понимает, ты просто разговариваешь с людьми. Мы научим тебя. Ну как, ты меня сейчас успела упала? Почему Своим нет? весом. А какая-то худенькая, сейчас А пойдем. мы с тобой дошли до круга. Оба хорошие. А укол он ушел. Ну, пожалуйста,
Мне кажется, этот понедельник не работает. Кто договаривается? Нет, овощи работают вот сейчас. Зимой, да, зимой не работает, по-моему, да, понедельник? А почему не работает? Когда хочешь работать, когда не хочешь работать. Да? Конечно. Ну, ну, как делать? Себе переводить. А нет, сейчас сказал, что тебе наливай. Вот видишь, ты нормально, да? Вот видишь, только ваш что, почему тебе кричал ходит? Тебе не надо. Тебе нужно было. Берут, ты что там? А, ты спросил, что там? Что-то прислали. Мне не А где хочешь? дочка? Мне не хочешь дать? Да. Бабушка? Народ тоже сегодня была. Две бабушки я уже брала. Да? Я сказала, бери пустую. Когда? Вечером Так да. много. Вечером да, не заезжал. Зачем забрал? Сегодня? Что ты был на руку? Он был вчера. Ну, бабушка. А я уже была. А я была одна. Tutun dedim ben sende yoktur çiğ. Куда ставишь? Что ты ему сказал? Что он тебе сказал вот это? Вообще? Что это? Он говорит, тебе говорит. Нет, да, всегда ты такой. Всегда да, говорит, такой, да, по-любому он должен. Как, что надо? Хватит. Это не твой стакан ушел. Я знаю, это. А ты сейчас со стаканом со всех пить побежишь, Вот, чтобы напиться вот, слышать. вот, как видите, вот. Конечно, руку не берет. Не, ну коньяк это другое. Вот коньяк по-другому тоже. Слушай, была ты пробудила. Да нет, ты смотришь, И потом будешь бояться. А ты так сходи с мода, я через окно себе хотя бы не бросил, хорошо? А что ты должен ей? Нет, себе. Когда у него появится, он не бросил. Чек? Не. Какой четвертый. Дека был раньше, дека. Дискотека, дека. Там был раньше вечерний экспресс. Дека, раньше была дека 2004. Ну, вечерний экспресс раньше. Вот. Знаешь где? Где вот- префектура, я знаю. Да. Короче, дискотека ваша пацан ходит, а у нас 16 лет на дискотеке не ходит. Слушай, дай Да, сюда. не пустил. Ну, покушай, да, что? Погоди, да, что. Ну, короче, говорит, в русском азербайджанце оперится, все собрались, пришли, короче, байрали, там я у нас снег. И, короче, он салат приходит, и все убегают. Мы все убегаем, короче. А что хочешь ты? Что убегаешь? Говорят, что ты знаешь? Чего? Что? Ну, Берут да. помой, иди Да. писал, помой. Да, Берут, да. да, плюнул? Да, Ну, по-моему, помой. он говорит, я Дай. семечко хочу ему дать. Он А говорит, нахрена ты плюнул? он говорит, семечко хочу, я туда поставлю. Ему, ты на нее семечко хочешь, он говорит, плюнул опять. Короче, Мария. Арбуз нормальный? Короче, ему подрались, и, короче, я тоже храбрый, да, убегаю. Дрались, он храбрый, убегаю, короче. Ночью, да, короче, ничего не вижу. Короче, все разделись, и на лес хожу, короче, да. После здания мы поехали вот так, не знаю, да, ну, мой ребенок сколько лет прошел, около 1000 лет. А лет, наверное, все вот наши здания. Короче, я убегаю, и, короче, вот такой палка стоит, да, вот так, палка. А я эту палку не вижу. Короче, пацаны вот так ходят отсюда. А я не вижу, да, я пиво. Потом не знаешь, что такое, да? Ногу поднял. И упал. Я хороший, да.
как я себе пришел, это вот, знаешь, я себе пришел, встал, и мне вот так лицо вот раз, то вот так. И все. Я бежала, Я я не смеюсь, что я представляю, как это больно, все это смешно, Они говорят, как тебя поймали? Да нам уже все взяли. Они, короче, сзади смотрели. Да, представь, как они взяли, сзади даже смотрели. Я переходил и нет. Я говорю, так Он на кашу попал. полтора месяца, из дома не выходил, пока это не шел. Мама, попасть в кашу. Теперь давай я. Не надо, давай. Вы попал косточка красная. На кашу попасть. На кашу попасть. Миллион. 2 миллиона. Он слишком вместе, когда... Да я вообще не задачу, да, сам, я там... Не знаю. А ну как надо. Да, А представляешь, мне как я знаю. он тебе бутылку я поставила. Вот. На вас ребенок смотрит. На вас ребенок смотрит. Ну да. Что вы делали меня? Ладно, тебе ладно, на как я буду спал. Тебе денег полезет, Мирон? Ты не хочешь денег? Мирон, может тебе полезет? А их сейчас уже нет. Отвечай, какой сезон, ты знаешь, какой месяц? Слушай, а если арбуз до Нового года тебя не будет А где ты чихаешь? А где у нас хранится? Мама какая-нибудь где надо? Да? Есть место, серьезно? Ну серьезно, ну что надо? Подвал? Ну сколько их есть? Где? Здесь? На Ленинграде. Большая? Мы на арбуз туда были. Сколько? Ну штук 20. Больше, что у вас арбузов купил? Нет, я хочу один на Новый год. Ну это давно. Ну что, поела нормально. Вот знаешь, сейчас есть арбуз, а мне не хочется. А мне знаешь, когда хочется? Зимой. Хочется арбуз, но зимой. Ну, брали. За 100 рублей можно кататься? 100 рублей? На рынке, наверное, там нет. В другом месте. За арбузом. Хотя, с другой стороны, на Новый год будут покупать там ананас, там Маленьких люди заходишь, что ли? 18 район на люди, знаешь, что азбука вкус в супермаркете? Да. Он же дорогой. На Новый год будет там по 300-500 рублей. Это килограмм по 500 Ну, рублей? нет, конечно. Килограмм получается, они маленькие, маленькие. Арбузы маленькие. Да, килограмм получается рублей 50. Что? Невыгодно? Да нет, ни в каком случае. 50 рублей, ты что, маленький? 50 рублей ни в каком случае не может. Вру, не 50. Маленький, да? То есть маленький арбуз стоит 500 рублей. Вот в маленьком сколько там килограмм? 5 килограмм. Сейчас потолок 6. Потолок 6. Ну да. Ну да. Кушать надо.
Надо вам взять, да, Гусал, там дополнительно нам было. А ты еще не знаешь, какой товар, по-моему, нужно? Какого вот это? Мама сказала. Будет замерзнуть, во-первых. Хранить не будет. Да? Ну, замерзнет, наверное. Я не знаю. А он не испортится? Сразу? Ну, тут 1,5 тонны, да. 500 килограмм испортится. За это такие убытки, нахер так брать? Надо брать, чтобы лучше чаще заказывать товар, чем выкидывать его, нет разницы? А? Я неправильно понимаю? Ну, как считаешь? Да? Поняла, да? Ну, что ты говоришь, мне тоже интересно. Я говорю, Вы за вот разговариваете, потом я скаля-маля, я не понимаю. я говорю, может, 1,5 тонны заберем, оставим. Ну, 1,5 тонны не знаю, это мне кажется, нет. Вот такие большие в Москве землю брали немного. Это для одной точки 1,5? А летом знаешь, что такое сказал? Ну, летом понятно, летом все едут на дачу, на пляжу, на озеро, домой. Все работают. Все уборки. Не воняет, а пахнет. Ты еще знаешь, я не люблю. Ой, Катя, я люблю, что тебя уважает? Я в жизни никогда не душал, честно. Рыба? Ты знаешь, какой же душаря? Туда сюда кушаю, как кушаю. Это А жареный. скумбрия нет? Жареный. Ну ты обещал, что что-то обманщик не принесет. Да. Где вернулся? Она маленькая. Рыбу принеси усак уже. Вина, именно. Потом не давали. Как парень станет вернуться? Ну да. Когда он мне даст, это уже. А он может забыл уже. Как ты забыл? Ну все забывают. Я тоже могу забыть. Я тоже могу наобещать с прикормы, а потом забыть. Хорошо. Все понятно. Когда есть, не кушай. Вот я сейчас вещи тебе возьму. Нигде нельзя забыть. А, мороженое можно. Маленький времени. Если я не был, я нашел. Где ты нашел? Супермаркет мороженое. Я его нашел. Варенье нашел. Варенье не надо, варенье есть. Турецкий нашел. Слушайте, давайте Я его быстрее. турецкий нашел. Сейчас вот эти вот будет не помню. Мирон, не дуй. Он дует на очистку. Убери Вот эти семечки я ненавижу, да? Ненавижу. Я тебя поел уже, их нет, Мирон не взял. Семечки я не кушаю. Сос. А, Это что за бардак здесь? это мы игрались тут. А? Мы игрались. Я за интернет выключу, будешь ты спать. Да я вещи здесь заберу себе. Конечно. Давай, сос. Что? Место свое делай, Юля. Усак, ты вещи убери, я сейчас ему место сделаю. Миллион. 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 Что ты мне сказал? Я говорю, что пошел.
Чайся, еще. Йо. Сейчас я тебе постелю. Это я буду одевать. Я поняла. Положу. Хорошо? Подожди, дайте чистую просим постель, наверное. Может, я не хочу. Уела! Что тебе надо-то? Сейчас Наша выпили все. Пойду я это... Какую кофту у вас найдете? Или кофту? Леопардовую одену, ладно? Хорошо? Балкон. Что, пива нету дома? Куда, блядь? Если бы я чуть пошла в палатку. Да и закрыла. Такая спальня. А, Все, давай, все, выключаем. Сейчас. Одну подушку тебя оправду. Маленькую дать тебе туда? 2. Можно сказать? Можно сказать? Подушку можно